Шановні телеглядачі, вас вітає творча редакція публіцист Одеської обласної державної телерадіокомпанії. Я хочу вас одразу попередити, що тема нашого спілкування сьогодні трохи несподівана. Як відомо, Одеса і Одещина із перших днів свого існування була багатонаціональним краєм, і надаремно на останнім часом ми все частіше згадуємо про це. І якщо звернутись. До історії можна помітити, що значний внесок у розвиток нашого міста зробили і французи. Отже, як ви вже здогадалися, тема нашого спілкування сьогодні французи в Одесі. Нам сьогодні зробив честь і завітав до нас до студії відомий одеський журналіст. Наставник багатьох журналістів. Я сподіваюсь, зірок майбутніх зірок журналістики, автор книг і У тому рахунку автор книги Французи в Одесі Олександр Васильович Галяс. Александр Васильевич, говорят, что книги – это дети писателя. А дети, как и взрослые, они, с одной стороны, одинаковые, но если присмотреться, то совершенно разные. Расскажите, как зарождался ваш ребенок? Ну, на самом деле я только частично являюсь отцом этого ребенка. же сама идея созидания этого, как вы сказали, ребенка принадлежит банку «Креди Это банк, можно сказать, потомок знаменитого банка «Креди Леоне». Лионский кредит, банк, который первым из иностранных банков начал работать в Царской России, в Российской империи. И, кстати говоря, что интересно, был последним банком, который, так сказать, из уже старой России успел уехать. Что интересно, что кредит Лионе, вот дирекция банка, уехала из Одессы буквально за, в 1920 году, буквально за два дня до того, что сюда вошли советские войска. Ну, а потом уже, естественно, 70-летний перерыв, и только где-то в 90-х годах банк Ределионе вернулся в Украину уже независимую, и потом он вошел в систему банка Креди Агриколь, и это, в общем-то, один из ведущих системных банков, которые действуют в Украине. Но поскольку это банк с французским капиталом, то, естественно, вот у них возникла идея написания такой книги, и мне, зная мою склонность к истории Одессы, предложили написать, что я с удовольствием, как вы сами понимаете, согласен, потому что действительно история необыкновенно интересная и любопытная. К счастью, особо большого труда в поисках источников не составлял. Я даже честно скажу, не углублялся в архивы по одной простой причине. Когда я начал смотреть, сколько открытых источников, даже в интернете, я понял, что если я сейчас залезу в архив, я вообще никогда оттуда не вылезу. Потому что действительно вклад французов в историю Одессы невероятно велик и невероятно значим. Если продолжить ассоциацию книги, дети очень часто родительский замысел не соответствует реальности. Когда ваша книга была уже издана, вы впервые смогли ее подержать в руках, посмотреть на нее со стороны как читатель, она соответствовала вашим планам, надеждам, чаяниям. Ну, во-первых, как бы саму книгу в PDF версии я уже видел до того, до того, что она вышла в печатном варианте. Это нормальный процесс редактирования, он был довольно долгий. Что, собственно говоря, было изменено по сравнению с первоначальным замыслом, это просто объем. У меня первоначально был объем один, но потом в силу целого ряда технических обстоятельств, в том числе, видимо, и финансов, поскольку книга дорогая, прямо скажем, объем пришлось сократить. Но я был к этому абсолютно готов, и поэтому мне, конечно, просто приятно было держать в руках шикарную изданную книгу и радоваться, что вот я внес свой вклад, в общем-то, в историю Одессы, в том числе в историю французской Одессы. Время работы над книгой. Вы нашли какие-то интересные факты из истории Одессы, о которых ранее никогда не слышали? Нет, ну, то есть, если я нашел действительно какие-то факты, которые я раньше не слышал, но они, в принципе, все достаточно известны были, потому что, ну, я уже говорил, что эта тема освещена. Просто моя задача заключалась в том, что собрать воедино все то, что написано и связано с Францией и Одессой. И поэтому я постарался охватить буквально все стороны. Начиная от исторической части, экономика, производство, промышленность, торговля, банковская система, естественно, и заканчивая ну, уже даже такими вещами, как цирк. Везде, везде, везде можно в начале о детской истории, вот любого жанра, который проходит через детскую историю, везде в начале стоят французы. Практически везде, кстати говоря. Время и силы, которые вы потратили на создание книги, и этот факт требует уважения и внимания, потому что это невозвратимый процесс, это кусочек вашей жизни. Скажите, какую часть жизни вы потратили на создание этой книги, и сколько времени прошло с написания первых строк и выхода первого экземпляра из машины? Ну, создание книги это процесс, производственный процесс в том числе. Собственно, творческая, так сказать, часть то есть написание это где-то заняло примерно полгода текст. Но далее было, во-первых, книжка написана двух языках. Я написал текст, оригинальный текст на украинском языке, потом Альянс Францессы при помощи переводчиков перевели на французский язык. Потом еще целый ряд моментов, которые были связаны с редактированием, с подбором иллюстраций, собственно, с макетом книги, с редактированием макета книги. Но это, в общем, сложности тоже заняло где-то года полтора, потому что книга вышла в 2012 году. А начал я ее писать в конце 2010 года. То есть где-то ну, около двух лет, скажем так, занял весь процесс создания книги, но для такой э, красивой, объемной книги, это, в общем-то, я бы не сказал, что это сильно длительный процесс. Исходя из вашего опыта, что проще написать, задумать и написать книгу или ее издать? Не, ну, конечно, если бы не банк Реди Агриколь, такую книгу невозможно было бы издать. Это очень дорогое удовольствие, прямо скажем. Поэтому я на самом деле чрезвычайно благодарен банку, который предоставил мне такую возможность ну, не просто сделать красивую книгу, да, но еще: ну, во-первых, мы ее так немножко распиарили. Да, было несколько презентаций, в том числе вот в прошлом году в библиотеке Горького, была совершенно роскошная презентация с участием французского посла Аллен Реми. Кстати, господин Альян Реми написал предисловие к Книгу, вот это было для меня неожиданностью когда я увидел книжку в PDF-ке и было очень приятно естественно было еще презентации и тоже в той же библиотеке Горького и в библиотеке Франко дело в том что эта книга имеет еще одну особенность принципиально важную банк с самого начала поставил условие что эта книга в продаже не будет она будет только раздаваться дарить библиотекам школам вузам и так далее да то есть тем людьми, тем структурам, которые это будет полезно. И поэтому, когда мне уже периодически в общем, достаточно много звонят или спрашивают, где можно купить твою книгу, говорю, нигде. Потому что это принципиальная позиция банка. Книга, несмотря на то, что она очень дорогая, действительно раздается, дарится. И вот я уже несколько раз принимал участие в таких презентациях, после которых книга вот просто вот мы дарим книги библиотекам, вузам другим школам, там, учебным заведениям и так далее. И мне кажется, это очень благородное дело, потому что понятно, что сегодня материальное положение наших учебных заведений и тех людей, которым это нужно, и которых это интересует, не настолько велико, чтобы на такую роскошную и дорогую вещь тратить деньги. И это я бы, например, вот, советовал бы, скажем, другим учреждениям, структурам, которые подобные вещи захотят делать, делать именно в таком благотворительном варианте. Наша библиотека одна из самых старейших не только в нашем городе, но и на Украине, потому что она была построена еще в 1891 году, то есть в 19 веке, на личные сбережения городского головы Григория Григорьевича Морозли. Это был его подарок городу. И с тех пор, и по наши дни, здесь всегда, в этом прекрасном здании, памятнике архитектуры, была только библиотека, а никакого другого учреждения здесь не было. Мы ⁇ центральная городская библиотека, поэтому мы свято чтим традиции нашего многонационального города. С момента его основания, вы, наверное, знаете, по сей день, Одесса созидалась, строилась, создавали ее богатство, люди многих национальности. Поэтому у нас в библиотеке часто проходят встречи. Вот у нас была встреча, уже посвященная культуре и литературе Германии, Беларуси, Израиля, Турции, Азербайджана. Мы очень часто встречаемся с нашими французскими друзьями. Я позволю сказать, что господин Сильвен Вано, друг нашей библиотеки. Он часто у нас бывает. И сегодня мы говорим так. У нас французская встреча. И эта встреча посвящена презентации книги. Мы знаем, что французы внесли, это великая нация, несла очень большой вклад в историю нашего города. Мы не можем этого не знать, потому что улицы нам об этом говорят, если мы это и не знаем, да? И Ланжероновская, и Ришельевская, и самый красивый наш бульвар, французский бульвар, мы это знали. Но все это систематизировано, оформлено, красиво описано теперь в одной замечательной книге, которая появилась у нас. И называется эта книга Французы Одессе». Она на украинском и на французском языке. Сегодня мы эту книгу представим. И к нам любезно согласились прийти в гости, директор одесского филиала фонда Альянс Францесс Сильвен Бано, автор. Ну, какая же презентация без автора? Я знаю, что вашу книгу можно еще найти в интернете. Да, в интернете она выложена, да, там PDF можно посмотреть. В общем-то, в принципе, мне кажется, что ничего не теряется, потому что интернет цветной, картинки можно просмотреть. А здесь очень много фотографий, много картинок, много видов старой Одессы. Мне очень помог коллекционер наш Анатолий Дроздовский, у которого очень много иллюстраций. Современные вот снимки достаточно много предоставил наш известный фотокор Олег Владимирский. Но вообще целый ряд людей, я им выношу благодарность в этой книге, которые мне помогали, консультировали, подсказывали, где искать Источники. То есть на самом деле это в какой-то степени коллективная работа, и моя задача была в том, чтобы, еще раз повторяю, обобщить то, что вот в открытых источниках есть, написано. Кстати, вот об оригинальных вещах, что я для себя открыл, это автограф Решелье. Вот автограф Ришелье, действительно, я никогда не представлял, что он, оказывается, есть, у нас в архиве есть, вот автограф, здесь помещен в этой книге, ну, понятно, сканированный автограф Ришелье, вот это действительно было очень интересно, ну, можете себе представить, да, начало 19 века и начало 20, и 21 век, и вот спустя столько лет, да, 200 с лишним лет, вдруг ведь автограф человека, который стал одним из символов нашего города. Герои вашей книги – это что не есть личности. И самая яркая из них – это действительно Дюк де Ришелье. Это историческая личность, спор о его роли до сих пор. Спор не утих между историками. А там нечего спорить. Вот какое ваше мнение? Как вы относитесь к… Нет, ну там к... нечего спорить. Дело в том, что я прямо пишу, что Ришелье сформировал ту Одессу, которую мы, так сказать, знаем, по крайней мере, из легенд. Ришелье стоит практически в истоках любого деяния, которое так или иначе совершалось в нашем городе. Более того, я считаю, что Ришелье во многом повлиял на становление так называемого одесского характера. Это я постарался как бы донести в своей книге. Ну, например, Ришелье, когда приехал в Одессу, это и первые больницы, и первый театр, и первые библиотеки. Да? То есть э, все, что связано с культурной, духовной жизнью, да, это все в истоках Ришелье стоит и в истоках промышленности. Да, ведь, давайте вот просто приведем такой пример. Когда Ришелье приехал в Одессу, здесь было 9 тысяч жителей всего-навсего. То есть буквально каждому можно было знать лицо. Когда спустя 12 лет он уехал из Одессы, здесь было 35 тысяч зрителей. Я уже не говорю о городском бюджете, там просто совершенно сумасшедший разрыв цифр. То есть Ришелье фактически сформировал с моей точки зрения, ту Одессу, которую вот мы знаем, так сказать, из, по крайней мере, из легенд, да, э, но ну, я не буду рис Всевышней Одессы, слишком много изменений, но вот та классическая Одесса, которую мы знаем из литературы, по крайней мере, э, это действительно сформировано благодаря герцогу и благодаря его личным качествам, в том числе. Он, кстати, был очень скромным человеком, в высшей степени, он никогда себя не выпячивал. Э, он действительно хотел сделать город процветающим. Он реально для этого делал все, что мог, он реально заботился о людях. Не знаю, думал ли он о смертной славе или нет, это не имеет уже практически никакого значения. Но, по крайней мере, в истории Одессы Ришелье мы, это Скирри просто основополагающая фигура. И я думаю, что не случайно памятник Дюку это один из главных одесских символов, не случайно он присутствует практически на всех всех передачек на всех фотографиях, где речь так или иначе идет об Одессе. Это вполне заслужено. То есть, если предположить, что было бы, если бы первым градоначальником не стал бы Дюк Дорешевье? Ну, Дюк не был первым градоначальником, он просто был первым знаменитым градоначальником, да. Что потом уже Ланжерон, Воронцов, это фактически они продолжали линию Решелье. Ведь, допустим, То есть, бы лицей, такой. да, что такое Решельевский лицей? Лицей он был открыт уже при Ланжероне, но Ришелье да. заложил как бы основы. Из Ришельевского лицея появился университет имени Мечника, который теперь называется имени Мечникова, да, и так далее, и тому подобное, да. То есть я еще раз повторяю, Ришелье лежит, деятельность Ришелье лежит в основе всех замечательных одесских начинаний, как минимум 19 века, но которые имеют предложение в 20-м. То сейчас бы Одесса не была бы такой, как как Нет, мы ну, привыкли естественно, ее видеть. естественно личность имеет значение, естественно была бы другой, но будем надеяться, что было бы не хуже кто-то, да. Но, конечно, нам посчастливилось, что Ришелье был у нас главным. Как обстоят дела с нынешними связями Франции и Одессы? Ну, прежде всего у нас альянс это такая организация, которая, кстати, действительно причастна к изданию этой книги, за что большая благодарность. Но ну, мы видим хотя бы вот один даже такой пример, как фестиваль «Французская весна», который проходит уже много лет. Благодаря этому фестивалю мы можем знать, что делается в культурной жизни Франции. А культурная жизнь Франции – это одна из главных, собственно, Франция – одна из главных культурных стран Европы. То есть практически благодаря этому фестивалю мы выходим на знание современной культурной жизни Европы. Одно это уже является просто неоценимым. Да? Я уже не говорю о там, французской школе, которая действительно замечательно учит так сказать, людей детей не просто там языку да и культуре французской и так далее. ну давайте как бы не будем забывать, что в Одессе много лет существует школа номер 10, вообще школа где основной язык французский, французский. да и тут вышло очень много достаточно известных людей. не будем забывать, что университет факультет роман-германской филологии, где тоже французское отделение, французская кафедра, где тоже готовят кадры. ну наконец есть достаточно много учителей французского языка который еще в советское время, но ну, в советское время французский язык в школах был где-то вторым после английского по интересам, которые к нему проявляют. И было много замечательных учителей. Вот моя собственная учительница в 37-й школе, Голевская Кашнева, она потом создала знаменитый театральный класс. И вот, просто замечательный человек, удивительный человек. Так что сегодня у нас достаточно неплохие связи с Францией, благодаря «Альянс Францесс» налаженные, и мы можем сказать, что э, практически мы имеем представление, какое-то да, представление о том, что делается во Франции, по крайней мере, во французской культуре. Ну и Франция тоже, надеюсь, имеет какое-то представление о том, что делается в Одессе. И стоит отметить, что в рамках фестиваля «Французская весна» была презентация вашей книги «Французы в Одессе». Ну, это уже как бы не первый раз, это уже дважды была. Вот, презентация была в прошлом году, в весны, это была при участием посла библиотеки Горького, а в этом году в библиотеке Франко. Ну, книга действительно, ну, мне приятно, что она умеет успех, что люди интересуются, люди хотят, так сказать, знать, читать, видеть. Но это говорит о том, что все-таки в Одессе не умирает интерес к Франции да, вот в качестве цитаты, да, в качестве такого эпиграфа. Э, тут я нашел, действительно, вот нашел совершенно замечательную цитату. Есть такой французский деятель был Андрей Барнье. Он написал, что у каждого человека две родины, его собственные Франции. Вот что касается Одессы, то да, исходя из нашей истории, можем точно сказать, что наша родина Одесса. Но если вернуться вот туда к истокам, да, к началу XIX века, то там, конечно, наша родина вторая, это точно Франция. Не зря. Некоторые называют Одессу маленьким Парижем. Ну, маленький Париж, это скорее относится к Бухаресту, и какой-то степени Будапешту. Одесса более своеобразный город. Тут я быть Парижем не сравнил. Одесса по архитектуре другая. Да? Тут очень большая эклектика. вообще Одесса трудно сравнить с какими-то, сказать, ну, другими городами, она слишком эклек эклектична, архитектуре по внешнему виду скажем так ну и по внутреннему содержанию но в чем вот еще вот с моей точки зрения очень важная роль ну французов в том числе да ну вот я всегда задаю такой вопрос на презентации да вот людям ну всегда одесские девушки славились красотой а почему вот возникает такая пауза да но я вот тоже как бы задумался нашел простое объяснение ведь в Одессе изначально одессит, это смесь двух на десяти наций, двух десяти языков. И французы, в том числе, в самом начале, да, были в Одессе. Это известно из биологии, простите, это известная вещь, что чем дальше отстоит кровь двух людей, да, в браке, тем более талантливы, тем более яркий, тем более красивые появляются дети. А если, а если много кровей, как в Одессе, да, то тут уже все понятно. Вот что принесли французы, если взять вот этот вот, ну, как бы Смесь одесскую. С моей точки зрения, вот французы принесли в одесскую историю интеллектуальное начало. Потому что изначально, вот если вернуться опять-таки в начале 19 века, во времена Ришелья, Ланжерона и даже Воронцова, то мы заметим, что многие учителя были французами. Да? Первая газета французская, Француз. первая книга об Одессе на французском языке и так далее, и так далее. И действительно, ну, начнем с того, что во времена Ришелье и того же Ланжерона языком российской знати был французский. Давайте вспомним «Войну и мир» Толстого, с чего начинается с длинной французской фразы. Это же реально, абсолютно, да. И поэтому, поэтому вот мне кажется, что вот это интеллектуальное начало, да, и оно очень важно для нас, для нашей истории, для, в конце концов, для нас, как одесситы, просто по-человечески, да, и поэтому, кстати, ну, не поэтому, конечно, не только поэтому, но в какой-то мере это, наверное, и отложилось то, что из Одессы вышло большое количество высокоинтеллектуальных людей, это не только же артисты, там, певцы и так далее. А и замечательные писатели, и замечательные ученые, и специалисты, много специалистов, которые разъехались просто по миру и там получили признание, это другая тема. Но французы вот в кавычках виноваты и в этом. Я вернусь к предыдущему вопросу. Вы отразили в своей книге нынешние связи Франции с Одессой? Ну, у меня здесь, понимаете, дело в том, что тут просто очень тематически книга по блокам, да, вот, история, экономика, культура и так далее. Вот, и, естественно, я описываю из истории, там, с начала XVIII века довожу до наших дней. Ну, в данном случае это где-то 2010 год, да. То здесь речь и о фестивалях «Французская весна», и спектакли по французским пьесам, которые шли и идут в наших театрах, и о фестивалях французского кино, которые регулярно проводятся в Одессе, и о кинофестивале, кстати, одесском, где французские фильмы регулярно получают награды и так далее. То есть по состоянию 2010 год, когда эта книга, так сказать, писалась, да, то здесь, конечно, отражены и современные какие-то моменты, которые так или иначе связаны, связывают Одессу и Францию. Едва ли книга исчерпала эту тему? Вы планируете Нет, ни в ее коем продолжить? Случае. Ну, начну с того, что текст, который оригинальный, да, он два раза с половиной больше, чем то, что помещено в книге но это уже говорит, что неисчерпаемости. На самом деле, конечно, тема эта неисчерпаема, можно сказать, положить еще несколько жизней на то, чтобы это написать. Я не знаю, я не уверен, что как бы удастся. если мне предложат продолжать, конечно, буду продолжать, но просто у меня еще, помимо темы французов 10, еще как минимум парочку замыслов которые нужно реализовать, тоже связаны непосредственно с Одессой, в ну, других каких-то направлениях. Да расскажите, на чем вы сейчас работаете? Ну, ну часто много чего, да. Прежде всего, я работаю в газете «Портофранко», да, это прежде всего, а вот там работа над газетой. Ну а из тем, которые вот, э, я, так сказать, вот, готовлю, да, вот надеюсь, что удастся создать, я хочу сделать электронную книгу, электронную книгу, посвященную истории одесской эстрады. Тут у меня очень много материала, уже свыше 30 лет занимаюсь этой темой, очень много интервью бесед, материалов, которые мне дарили люди, так сказать, так или иначе, связанные с этим, начинательников еще Утесова и так далее. Ну вот, надеюсь, что рано или поздно удастся собрать все это воедино да, и сделать книжку посвященную историю одесской эстрады, потому что именно в эстраде одесситы очень ярко проявились. Бумер наиболее более ярко, чем в любом другом виде искусства, даже чисто количеством отношении. Хотя, кстати говоря, вот и эстрада, и Франция тоже оказали определенное влияние, вот тот же самый шансон. Он, кстати, если уже на то пошло, вот тоже такая интересная деталь, что свой знаменитый джаз-оркестр Линдой Щутесов, да, придумал во Франции то есть он был в Париже, увидел там гастроли одного американского, правда, джаз-банда, и, но в Париже, именно в Париже, его настолько потрясло, что, вернувшись уже в Союз, он вот создал свой джаз-оркестр. Даже вот такая деталь, да, она тоже каким-то образом переплетает вот Одессу и Францию. На самом деле таких нюансов очень много очень много нюансов, поэтому как бы тема на самом бесконечная. Но ну, я надеюсь, что еще кроме меня люди, которые займутся этой тематикой, будут развивать ее уже на более современном этапе, на более современных примерах. Скажите, а чем работа над книгой отличается работы над статьей? Не, ну объемом. Прежде всего, объем. Ну, во-первых, статья, ну, сколько там, дальше ты пишешь аналитику, ну, 5-6 источников, ну, 10 источников, да. А здесь я, когда создал список литератур, он просто в силу технических причин сюда не попал. Я даже не помню, сколько было. Ну, 200 точно. 200 точно. Чем -то, я еще раз повторяю, это открытые источники. Я сознательно не углублялся в архив. Я бы там потонул. Это кропотливая работа. Ну, зато интересно, зато же приятно же держать в руках такую книгу и знаешь, что это я автор. Естественно. Я с большим удовольствием преподнесу вам сие издание, да, тем более, что действительно, еще раз повторяю, она не продается, она именно вот рассчитана на то, чтобы дарить. Здесь же я потом надпишу, да, надеюсь, вы меня простите, если я не буду в эфире занимать время. Александр Васильевич, дякую вам. Мы не задаете, наша размова вышла. очень интересная. А вам, шановні телеглядачі, я хочу побажати гарного настрою та усіляких гараздів. Бережіть себе!